No gunshots, but they getting low, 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 low. Ребят, всем привет! Сегодня у нас снова автомобиль и снова тест-драйв. А точнее у нас на канале сегодня Golf 7R. Модель уже не свежая, но тем, наверное, более интересная, что можно купить подержанный и не за такие большие деньги. Сейчас мы его, как всегда, посмотрим поближе, снутри, снаружи и так далее. И скажем пару плюсов или минусов. Там уже решать вам, где плюс, где минус. Проверим лаунж-контроль, как это работает. И все, что он из себя представляет. Сразу в начале пару дат. Автомобиль Golf 7, модель R, с объемом 4-цилиндровым движком, объемом 2.0 и с 300 лошадиных сил. Но есть еще один большой плюс, это его 4 ведущих колеса, то есть двухмостовый. Если сравнить это с другими моделями, которые всего лишь передние ведущие, да, то есть, или даже BMW, только с задним приводом, да, то в двухмостовой есть все-таки огромные плюсы. Сразу же пару минусов об этом автомобиле. Первый, это большой его минус, это, конечно же, его цена. Так как всего лишь это все-таки Golf, как бы он не был, и, по-моему, хэтчбэк, да, если я не ошибаюсь, то есть простой, то есть не универсал, то, естественно, у него и как бы и места маловато для большой семьи. Для семьи с 2 детьми вообще не проблема, но с багажником, думаю, немножко придется помучиться, если туда запихивать коляску. Но это мы потом поближе посмотрим. И это как бы сразу бы его и второй минус. То есть места немножко маловато для семьи, именно для семьи. Ну а больше я так сильно минусов не вижу. То есть расход. Кто покупает такой автомобиль, думаю, сильно не задумается о расходе. Как бы оно не было, если сравнить с аналогичными моделями 6-цилиндровыми BMW от M2 или M3, да, то расход у них намного больше. Немцы сейчас так и так пользуются больше такими концепциями, то есть движок поменьше, объем поменьше, побольше турбонаддув. И это видно прям, или заметно прям на улицах. То есть автомобили с большими объемами или с большими движками вы просто не увидите. Это очень большая редкость в Германии. Потому что они очень дорогие в содержании. И содержать их очень дорого. Во-первых, страховка дорогая. Во-вторых, надо пошлину платить годовую, тоже дорого. Ну и в-третьих, расход. Бензин все-таки не дешевый, поэтому стоит это все кучу денег. Поэтому больших движков тут очень реально редкость. Поэтому такой концепт ведется сейчас на немецких автомобилях. Поменьше объем, побольше турбонаддув, еще компрессор бы туда засандалить. И получается хороший сильный движок, который расходует мало бензина, и страховка, и, естественно, пошлина годовалая, которая довольно-таки дешевая, поэтому такая вот концепция сейчас ведется. Расход именно этого автомобиля в среднем по городу 11 литров. Супер, естественно, супер. Можно ездить и на меньше, но кто это будет делать, я не знаю. То есть 11 литров
вполне такая реализуемый расход. Ну, если, конечно, вы поднажмете, будет намного больше. Намного больше, то есть 13-15 литров вообще без проблем, если будете давить частенько на газульку. Если будете ездить в дальние круизы, то есть на автомагистральных, на автобамах, да, вполне реальный расход при скорости 130-140, то есть средней скоростью. Реальный и доказуемый расход примерно 8,7 литров. 8,5, то есть груженный автомобиль, 4 человека, это я могу вам заверить точно, 4 человека, и с включенным климат-контролем и все на свете, 8,7 вполне реально на этом автомобиле передвигаться. Ладно, остановились, посмотрим этот автомобиль сейчас поближе, а потом уже сделаем тест лаунч-контроля, проверим наш звук, как он слышится внутри, как он слышится снаружи. Так что смотрим дальше. Так, ребят, вот так вот выглядит этот автомобиль снаружи, синий цвет, что и может быть фишка от Golf R. Естественно, они есть в разных цветах, но вот синий именно ихний. Обуты мы, конечно, в зимнюю резину. Оригинальные, это не оригинальные диски, но 18-дюймовые, оригинальные 19-дюймовые на летние, такие в полированном виде. Ну, думаю, это без разницы. Тут у нас отдушина идет на турбину, на нашу. И это как бы полированное такое, в черном цвете. Крашено именно лакированное, не полированное, извиняюсь, лакированное. И тут тоже такая идет как бы линия, как бы хромированная, но она больше матовая. И тут, естественно, у нас еще один радиатор стоит для турбины. То есть их, по идее, два тут. Радиатор. И выглядит все так. Фары. Тут у нас идет LED. Поворотник. Обмыватели стекол. Естественно, пищалки, все дела. И вот эти вот, как бы, ангельские глаза называются, да, то есть они светятся. Сейчас немножко светловато, думаю, будет плохо видно, но без разницы. Ксенон у нас и на ближний, на дальний свет. И фары, естественно, сами поворачиваются на какой-то градус, я теперь не помню уже точно. То есть, когда вы поворачиваетесь, то фары, линзы сами тоже поворачиваются вместе с вашим рулем, как бы, куда вы заруливаете, туда он поворачивается. И есть еще в этих фарах небольшой плюс. Тут вот он сбоку. Там вон еще одна встроенная подсветка. То есть, когда вы двигаетесь медленно и заезжаете в гараж, она врубается и освещает вам именно вот как бы сторону. И видно заезд в гараж, на парковку или еще куда. Вообще супер. Насчет этого парковаться вообще отлично. Отличная вещь. Так, идем дальше. Хромированные зеркала, естественно, можно заказать их и в другом цвете, то есть, по-моему, черные и все такое. Четырехдверная версия. Затемненные окна у нас, заводские, конечно, тоже. Фары немножко такие тоже, если сравнить с нормальными версиями, немножко темнее. И полностью LED, то есть реально и тормозные световые диоды тут идут, и поворотники, все реально LED. Кевин, залезь в машину. Так, это сейчас горит тормоз. Тормоз отпускай. Это нормальный свет у нас, дневной. Пищалки тоже у нас тут есть. И есть камера, но камера уже не встроена тут, как у Сиатов, например, или еще у кого, да, я не знаю, как у Шкоды точно сделана. А встроена она именно тут сзади. И сейчас мы ее посмотрим. То есть вот это вот у нас камера заднего вида. Видите, да? То есть сам знак этот как бы изгибается, как бы в открытую, и потом там вылазит сама камера. Вот так это выглядит изнутри у нас, да? То есть мы видим задний обзор. Тут мы можем видеть наши
бордюрины как бы. И тут у нас ограничитель уже докуда мы можем двигаться задним ходом. И, естественно, тут у нас уже индикаторы сенсоры показывают, где или что нам будет мешать. Ладненько. Что мы видим еще? Сзади сам диффузор у нас не просто пластмасс, да, а именно лакированный пластик. И, естественно же, 4 трубы. То есть, кто-то скажет перебор, кто-то скажет недобор. Остальные версии, кто помнит 6-й гольф или 5-й гольф, да, у тех сама труба стояла именно посередине. И если честно, когда вышла 6-я версия, что были трубы справа и слева, да, я подумал, что наконец-то можно будет на него поставить крюк для прицепа. К сожалению, это не так. Крюка так и нет, и заказать его даже не имеет возможности, скажем так, нереально. То есть пока ФВ не предлагает этого. С выхлопными трубами еще есть кое-что основное. Если сильно присмотреться к ним, то увидим, да, что левая труба как бы чище, чем правая. То есть внутренние они как бы немножко грязнее, закопченные, чем левые. И это потому, что сама выхлопная система, тут как бы встроена заслонка. Там, а дальше как бы они электрические заслонки. И когда мы едем по городу в нормальном режиме, то есть в нормальном режиме, да, то есть по городскому, это самое, то эта заслонка закрывается, и у нас выхлопные газы идут только через внутреннюю трубу, чтобы машина как бы не создавала много шума. Такая вот система. Когда мы, конечно, переключаем на спорт, то все 4 выхлопные трубы открыты, и движок работает намного громче. Эх, и пару слов о нашей красоте в Баварии. Сейчас будет классно заснять. Вот такие вот у нас тут места. Ребят, красотища. Леса, поля. Автобусы ходят. Так, ладно, продолжим. Движок у нас всем известный 2.0. Как я говорил только что, у Volkswagen самого 300 кобыл, то есть лошадей. На Сиате их 280, но у Сиата и тоже только передний привод. На Гольфу 2 моста, и это ему дает большое преимущество. Тут у нас, естественно, турбонаддув. Масляный фильтр переделали наверх, раньше он был снизу. Ну и так далее, и так далее. Думаю, тут много объяснять не надо. Но есть большой плюс. Поставили лифт. Что у Сиата тут еще палка, как на Ладе, да? То тут уже ее не имеется. Ну и немцы, как всегда, уже начинают шпарить, а точнее экономить. Внутри уже как лаком не покрывается это вот все. Просто наносится краска, защитный слой, и все на этом. Вот такие вот дела. Ладно, переходим внутрь, в салон автомобиля. Начнем с дверей. Тут у нас, как салон не кожаный, тут у нас тоже материал. Да, плюс-минус это решать вам. Тут у нас лакированная такая как бы панелька, да, идет. И сделано немножко под карбон. Такой он как бы сделанный, ну не знаю. И вот эта вот штучка освечивается в Гольфу. Так, сейчас не видно, да? Ну, сейчас светловато, не видно, но на самом деле она светится синим таким цветом. И это еще не все. Есть и подсветка. И тут у нас подсветка есть. И даже вот тут подсветка есть. То есть освещается и вот это управление зеркалами. И даже где открыть дверь, то есть это все освещается. Это уже не родное, это уже поставили сами. Вот это уже родное, и, как мы видим, светится в синем цвете. Вот так вот. Сиденья у нас стандартные. То есть это материал и алькантара. И как мы видим, за 2 года даже им ничего не случилось, даже не сносились, вообще ничего с ними не произошло. Перейдем в салон. Салон у нас, если там у нас немножко такой как бы карбон, да, эффект карбона,
то сам салон у нас просто черный. То есть поверхность такая лакированная, да, как у пианино, например, или у рояля, я не знаю, ну такой черный цвет лакированный. Если я даже думал, что будут такие маленькие, может, царапинки или еще где-нибудь, нет, то есть поверхность такая защищенная и сильно быстро не царапается. Единственный минус, притягивает пыль очень сильно. Вот это вот, что есть, то есть. Так, тахометр, спидометр у нас. ФВ, вот это тоже освещается. Стрелки синие, то есть как бы под Golf R сделанные, да. Руль мультифункциональный. И, естественно, коробка у нас такие падальцы стоят, да. Можно будет переключать вперед-назад. Скоростя наши, коробка передач у нас автомат. И тут тоже немножко под карбон сделано. Большое радио с навигатором, который стоит, уже не идет серийно с ним, это уже отдельно заказывалось. И есть у него небольшой плюс, думаю, все-таки покажу. То есть бардачок, в бардачке, если мы откроем бардачок, тут можно SD-карты поставить, тут можно копейки поставить. Видите, копейки можно воткнуть, даже большие карточки, кредитные карточки можно воткнуть, если кто хочет сюда. Ну, не знаю, будете ли вы это делать или нет. CD-шку можно тоже прослушать, но придется перед этим открыть все-таки бардачок. Тут этой возможности нет. SD-карты 2 штуки и, естественно, можно SIM-карту от телефона поставить, чтобы ваш... И потом можете пользоваться телефоном, встроенным уже в автомобиле. Еще есть плюс вот это SIM-карты. Если на SIM-карты можно пользоваться интернетом, то тут встроенный Wi-Fi. То есть можете передать весь Wi-Fi всем в салон автомобиля. И все с вами, кто будет передвигаться, все, кто с вами будет передвигаться в этом автомобиле, могут пользоваться вашим интернетом. Если вам, конечно, не жалко. Но возможность такая есть. Так, обшивка у нас вся черная внутри. И что мне даже самое больше по душе, это черный цвет, чем белый. Во-первых, не так сильно быстро морается, и даже чистить, если его позже, то его чистить тоже легче. Да, тут такая штучка у нас для очков. Пару сенсоров тут у нас стоят для телефона, микрофон и все такое, LED подсветки. И на этом как бы все тут закончилось. Сзади, что мы видим, примерно то же самое. Тут тоже так под карбон сделано, но тут уже нету вот этой вот подсветки, скажем так. Тут уже не имеется сзади. И сзади, если присмотримся, да, то есть для ног места тут реально много. Для гольфа это очень много места, и даже кто будет немного повыше, даже для головы места вполне хватает. И руль тоже, руль говорю, и сиденья тоже сделаны с материал и алькантара. То есть у нас тут есть такой подлокотник, где можно поставить наши напитки, и можно вот так вот это все опрокинуть, и потом можно залезть в багажник. Или если, конечно же, вы хотите что-то везти, там лыжи, я не знаю, что-нибудь такое, то это возможно. Ну и переходим к небольшому минусу этого автомобиля, это его багажник. То есть багажник для гольфа небольшой, и еще что немножко хуже, не хуже стало, не знаю, но багажник стал меньше, то есть он не такой глубокий из-за 2 мостов. Так, сейчас мы глянем вовнутрь. Тут, то есть тут запаска и все, и больше как бы ничего нету. Ну, можно кое-что положить. Тут даже кое-что лежит, видите, тут жидкость для радиатора, масло, там аптечка, ключи, и на этом как бы все. Тут по бокам можно кое-что закинуть. Розетка на 12 вольт. Да. И тут, конечно же, у нас такая панелька есть, которая сейчас не присутствует, но она есть тут. Но что у гольфа минус, это, как я говорил, это багажник, но его можно в любой момент, конечно, сделать и большим, как мы видим, да. То есть все-таки как-никак гольф мультифункциональный. Если что-то надо быстро перевести, то это вообще не проблема. Кому нужно больше места или семья побольше, тогда лучше, конечно же, комби.
Ну, комби же снова же у нас стоит больше. Или универсал. Извиняюсь, не комби, универсал. Так, вот такой вот у нас автомобиль. О, извиняюсь, немножко грязный. Слышали, да, сейчас эти как бы заслонки эти открылись? Совсем другой звук стал. Нажми на газ. Ну что ж, как и полагается, сделаем наш лаунж-контроль. Да, поставим мы на спорт. Выключим наш стабилизатор полностью. Выровняем только чуть машину. Ага. Левой ногой бремзис, блядь. Так, и стартуем. Ну все, вот уже была сотня. Так вот быстро набирает. 4 секунды, может, с копейками. Этого вполне хватает этому автомобилю. Городок этот тоже проедем. Счет звука автомобиля, то, что мы слышим внутри, звук движка, который слышится вот так вот, сейчас тестану. То есть это не реальный звук двигателя, а точнее тут встроенный как бы саунд-генератор, я не знаю, как это на русском сказать, то есть создается эффект 5-цилиндрового движка, как бы вроде. Но на самом деле с улицы сама машина слышится намного иначе. Мы тут сделаем съемку. Так, вот
вот этот сам звук, который создается внутри автомобиля, это, естественно, просто как бы симулятор, не более, не менее. Сейчас мы его включим на нормальный, то есть поставим его на нормальный режим. Вот сейчас он слышится в нормальном режиме. Слышно, да? Более глухой такой. Немножко смахивает на 5-цилиндровый, но никак не на 6-цилиндровый движок. Но на 5-цилиндровый что-то есть. И, конечно же, можем поставить и на спорт. Переключаем на спорт. И на ауспуфе реально тоже, на ауспуфе говорю, извиняюсь, на выхлопной трубе реально открывается эта заслонка. И сейчас как бы через все 4 трубы выходят выхлопные газы. И это все уже слышится немножко по-другому. А то есть вот так вот. Да, и, конечно же, переключается все это тоже позже. Слышим. Подвеска на этой версии не настраивается, так как это надо было заказывать отдельно. А так, естественно, присутствует тоже кнопка, где можем настроить автомобиль под вас. То есть, как будет крутиться руль, легко, туго или нормально, это тоже можно настроить кнопочкой. Также можно настроить, как будет работать климат-контроль и движок. Спорт, нормальный или экономия. Если я его переключу сейчас на экономию, то все заглухнет. Слышим, да, все затихло, все переключилось. Он даже нажимает как бы сцепление автоматически. То есть, если я не давлю на газ, то есть то выжимается сцепление и как бы экономим топливо. Видим, да? Сейчас я просто убрал газ и все, автомобиль замер. Конечно же, это он не сделает в Waze. Сразу слышим, да? Пускаю газ, и он все равно как бы идет вместе. И в режиме спорт он как бы еще перед тем, как переключиться, да, на какую-то либо скорость, он как бы между скоростями добавляет немножко газу. Также, когда понижает скорость, сейчас я это продемонстрирую. Слышали, да? Ну и, конечно же, в нормальном режиме это и есть нормальный режим. Тут уже ничего почти не слышно. Автомобиль ведет себя нормально, и даже при 35 км в час он мне врубает 4-ю передачу, чтобы просто экономить топливо. 30 на 4-й я уже еду при 40 км в час. И автомобиль этим даже не затрудняется. Едем мы сейчас по баварским деревням, маленьким таким деревушкам. Находимся мы на высоте где-то 500 метров над уровнем моря, да? Я не знаю, как это будет видно через GoPro, но думаю, природа тут тоже красивая, есть что показать. Да и как во всех странах, по идее. Везде есть свои достопримечательности, поэтому... Да, огромный плюс двух мостов, что с поворота можно выезжать вот так вот. На этом на сегодня будет все. С вами был канал Все Включено. И сегодня у нас был тест-драйв на Golf 7R. Всем пока!